Всем привет, с вами снова я, Windows, и сегодня я буду играть в Мегабол футбольные войны. Сегодня мы начнем, сыграем две игры на Руди Боя. Погнали. Так. Запись. Все. Так, ждем пока загрузку, там все загрузится. Так, все. Итак, посмотрим. У нас собирает Егор, Мейси, Ирина, Михаил, Вибра, Тайра. Короче, все понятно. Так, погнали. Давайте начинаем. Так. Вот так вот. Ладно, первая игра может быть неудачной. Но я обещал две игры. Давайте стану лучше на ворота для вас. Потому что здесь я вижу то, что будет все очень плохо. Очень-очень так. Давайте. Все. Ты должен забить этот гол. Да ладно, не попал. Так. Ой. Так. Ну блин. Ой. 2-0. Еще минуту целую. Ну да, должен продержаться, давайте. Тихо, так, первый сейв пошел. Вот так я не хочу, потому что я сразу проиграю. Хотя... Егор. Нет, только не надо нам сейчас этого. И. Блин. Смотрим. Так, давай. Хотя давайте сыграем даже одну игру. Следующую потом покажу вам. Так. Я специально выключил музыку, чтобы было меня хорошо слышно. Так, давайте доиграем и все. Ничего себе. 9. 8. Так. Выбиваем. Так. Ну что ж. Главное меню. Ну так, давай. У нас почти 60 левел. В следующей серии мы, скорее всего, набьем, наверное, 60 левел. Почему бы нет? Кто из них круче, я даже не буду выбирать. Не буду. Давайте просто увидим. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. С вами снова я был Windows. Всем удачи, всем пока.